Вкусного всем! Холодник Галецкий классический – один из старинных рецептов, имеющих несколько сотлетнюю историю. Этот холодный суп является представителем многочисленной семьи летних супов, известной с 16 века и распространенной на территории Украины, Белоруссии, Польши и стран Балтии. Все они на основе столовой свеклы или буряка. Основа супа – бульон, лучше говяжий, но можно и куриный. Важно, чтобы он был нежирный. Важная деталь. Суп относится к холодным, но не к переохлажденным. Температура подачи около 10 градусов. У нас говяжий бульон, разведенный из фюме. Домашнего концентрата бульона, рецепт которого вы сможете посмотреть на нашем канале. Это то, что несложно приготовить, занимает немного места и всегда под рукой. Сделайте и забудьте, что значит найти бульон, когда он срочно нужен. Хотя вы можете сварить и перед готовкой бульон из говяжьих косточек с мясом, но без жира и добавить специи. Лавровый лист, душистый черный перец, укроп, корень петрушки, чеснок, которые мы проварим в своем бульоне для ароматизации и улучшения его вкуса. Также можно проварить с корнем хрена. Но вкуснее будет добавить готовый соус хрен со свеклой, который несложно найти в магазине. Также столовая свекла или буряк, основа вкуса нашего супа, сок половинки лимона, плюс добавки в готовый суп. Корнишоны, маленькие маринованные огурчики, отваренные перепелиные яйца. Их можно заменить на куриные, но с перепелиными намного вкуснее и красивее. Сметана, немного мясной составляющей, в идеале варено-копченого мяса или колбасы. И пару ложек растительного масла для тушения. Начнем с подготовки бульона. У нас постный говяжий бульон из фюме. Повторюсь, вы можете сделать и из фюме, а можете сварить непосредственно для супа говяжий бульон. В него добавляем чеснок, разрезая зубчики пополам. Все равно потом мы будем процеживать его. Размер кусочков не важен. И добавляем смесь специй. Лавровый лист, сушеный корень петрушки, можно добавить свежий, черный душистый перец, а также сушеный укроп. Можно, конечно, добавить свежий, да еще в конце им украсить, но сушеный даст больше аромата. И даем закипеть. Варить будем около 30 минут, при слабом кипении. Этого достаточно, чтобы насытить бульон вкусами и ароматом. Параллельно поставим вариться свеклу или буряк. Свеклу опустим в воду не очищая, иначе весь цвет и вкус выварятся. Доведем до кипения и проварим минут 30-40 с небольшим кипением, пока он не станет мягким. Когда буряк почти сварился, подготовим остальные продукты. Нарежем мясо. У нас варена копченая говядина. Подойдет и свинина, и курица. Особенно хороша будет ветчина. Нарежем яйца на половинки. А также выдавим сок из половинки лимона. У нас лимон маленький, поэтому возьмем чуть больше, чем половинка. И нарежем корнишоны. Для красоты вдоль. Они маленькие, в ложку как раз поместятся. Буряк сварился, его необходимо почистить. Для облегчения задачи мы его подержали после варки в холодной воде. Такой себе элемент бланширования. Видите, шкурка очень легко сходит даже без участия ножа. А затем очищенную свеклу натрем на грубой терке. Так и вкус останется в полосках, и сока для окрашивания и вкуса тоже будет предостаточно. Последний этап доведения до готовности. В кастрюльке с толстым дном разогреваем немного растительного масла, добавляем натертую свеклу и тушим минут 5-10 на малом огне. Все лишь только для того, чтобы она дала сок. Затем добавим сок половину лимона и потушим еще минуты 2-3. После этого выключаем огонь, дальше будем смешивать. Бульон остыл, но при этом еще горячий. Отцедим его прямо в кастрюлю с буряком. Все, что в нем варилось, больше не понадобится. перемешаем и добавим хрен. Точнее соус из хрена. Опять перемешаем. И теперь необходимо дать постоять минут 10, чтобы бульон насытился соками буряка. Заодно и остудим. Это можно сделать в холодильнике. Когда остыл, разливаем на тарелки. Добавляем по ложке сметаны, кусочки корнишонов, яиц и мяса по вкусу и подаем кисловато-сладкий овощной вкус. Кислинка легкая, не такая, как от свекольного класса. А сахар при этом мы не добавляли. Это все свекла. Запах выгодно отличает этот суп от других холодных супов. Цвет приятный, ласковый, можно сказать. Такой суп приведет в восторг ваших родных. И скорее всего отодвинет окрошку на второй план. Приготовьте и насладитесь. А мы вас будем ждать на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!